Только раз в году все мамы нашей страны отмечают профессиональный праздник. В последнее воскресенье ноября ежегодно празднуют День матери в России. Самые добрые, теплые слова поздравлений своим мамам в канун праздника подарили славянцы самых разных возрастов – дошколята, учащиеся школ, просто прохожие, а также известные в Славянском районе люди. Наше видео-поздравление посвящается самым любимым мамам. Дорогая мамочка, спасибо тебе за подаренную мне жизнь, за заботу и внимание, за поддержку и понимание. Ты самый дорогой человек на свете, который всегда в самые трудные минуты поддерживает меня. Я всегда буду рядом с тобой. Обещаю, что буду поддерживать тебя так же, как и ты меня. Я хочу, чтобы ты всегда была здорова, чтобы каждый день улыбалась и никогда не плакала. Дорогая мама, с первого дня моего рождения ты взяла меня на руки и обняла сильно и крепко. Ты помнишь мои первые шаги, слова, мой голос при рождении? Спасибо тебе за все, что ты сделала для меня. Ты переживала и провожала каждое утро меня в школу. Не высыпаясь ночами, стояла у моей кровати, когда я болела. И перевязывала мне раны, когда я падала, обжигала руки или резала пальцы. Еще раз говорю тебе большое спасибо за все. Нет слов, чтобы передать, как я тебе благодарна. Я хочу, чтобы всегда была счастлива и никогда не болела. Дорогая мама, ты самый лучший человек на свете. Я очень люблю тебя и хочу очень много сказать тебе. Ты подарила мне жизнь, и я благодарен тебе за это. Каждый миг, который я провел с тобой, для меня счастье. Ты самый дорогой мне человек. Я благодарю тебя за все, что ты для меня сделала. За весь твой труд и за то, что подарила мне такое счастье жить на земле. Огромное спасибо. Ты самая лучшая мама на свете. Лучше тебя никого нету. Наши мамы всегда надеются, что мы будем самыми лучшими, что мы станем самыми умными, сердцем чистыми, смелыми, славными, только на переменках шумными и с Эйнштейном талантами равными. День матери – это хорошая возможность выразить свои чувства самому родному и близкому человеку. Хочу поздравить свою маму, всех женщин с гордостью носящих это почетное звание. Вам не нужно премий, наград и медалей. Вас заботит только благополучие собственных детей. Хотелось бы, чтобы ежедневно все мамы чувствовали себя по-настоящему любимыми, нежными и счастливыми. В этот праздничный день хочу пожелать своей маме и всем матерям нашей планеты, настоящим и будущим, мира и добра, счастья и уверенности в завтрашнем дне, исполнения всех желаний, ясных солнечных дней. Желаю никогда не испытывать разочарований и беречь себя. Я желаю своей мамочке быть счастливой в День матери, доброй, чтобы как бы было много денег у нее, чтобы подарков было ей много. Я бы хотела своей маме пожелать всего самого-самого лучшего. Хотелось бы, чтобы она всегда была здорова и никогда-никогда не болела. И чтобы
она, ну вообще, вот, чтобы всегда все было у нас хорошо, в нашей семье, у мамы, папы, у всех-всех. Маму поздравлять надо, я каждый год всякие подарки делаю. Хотела бы поздравить всех матерей с Днем Матери. Мама – это, конечно, самый главный человек у нас. Здоровья всем крепкого, послушных деток, ну, чтобы дети не забывали их. Хочу пожелать своим невесткам, они у меня мамы. Одна у меня вообще мама многодетная, у нее трое деточек. Вообще своим хочу девочкам на работе пожелать, что, ну, мама – это есть мама. Вот нету мамы, и хочется как-то кому-то прийти, сказать, ну, мамы уже теперь у меня нету мамы. А сама я уже бабушка, у меня уже пятеро внуков. Хочу, чтобы в этот светлый день все было так, как ты мечтала. И мне помогать тебе не лень, ведь ты меня так воспитала. Спасибо, мам, тебе за все, за ласку, за любовь, заботу. Нам с тобой очень повезло, да избавляешь же обороты. Хочу, чтобы ты 100 лет жила, в твоем лице красивом не появилась бы слеза, и ты всегда была счастливой. Моя мама самая любимая, красивая и нежная. Я желаю маме счастья и здоровья. Моя мама добрая, любимая, хорошая, милая. Я маму люблю. Она моя милая. Подарю ей букет роз. Сделаю ей торт. Моя мама зовут Ирина, я ее очень люблю, я ее уважаю. Я хочу, чтобы она оставалась такой же доброй, здоровой. Хочу, чтобы ее все уважали, и она никогда-никогда не болела. Моя мама зовут Анна. Я хочу ей пожелать всего самого-самого наилучшего, чтобы она была всегда здоровая, чтобы она мне наконец-таки раздела сестру или брата. Мою маму зовут Алевтина. Я ей желаю самого наилучшего, чтобы побыстрее выздоравливала. Мою маму зовут Ася. Я желаю счастья, здоровья, всего самого наилучшего. За то, что она меня уважает и всегда поможет мне в трудной ситуации. Хоть я, конечно, не лучший ребенок, у меня еще далеко до идеала, но я ее люблю и желаю счастья своей бабушке. Ее тоже зовут Лаура. Мою маму зовут Юля. Я хочу ей пожелать, чтобы у нее хватало терпения на меня, на воспитание. И хочу поблагодарить ее, что она мне, ну, за все, что она мне дала.